Минуты ветра. 20 лет назад начиналось у нас все чудовищно. Мы не могли провести вместе ни дня, чтобы не поссориться. Не было никаких надежд. Почему мы не расставались, понять не так просто. Другие о себе не понимают, почему же мы расстались, как такое могло произойти. У нас было все по-другому. Мы ходили в ЗАГС разводиться, но это не помогло. Мы до ЗАГСа не дошли. Мы продолжаем смотреть друг на друга с недоумением, но не в минуты ветра.